моя коровка и Даша. Сташок. Я опять поедаю. Магазин. У меня 20% искателя. А у меня 5. Да! Если еще ты будешь, это просто кайф. Согласна. О, 7%. Это не я. Да блин, ну рядом с тобой. Ну ладно, я, наверное, в такое себе место спрячусь. Или... Я тебе показывала, в какой нычке надо прятаться. Ок. Идем сначала на лейс, потом на вино, потом на пушечку, потом из холодильника на те Подожди, бутылки. я сейчас на Принглс. Угу. На Принглс, потом на пушечку. Будешь понимать, что это Даша нам не И попадет всё? сюда, и что ей дальше. На пушку, на холодильник, потом их с холодильника спрыгиваем в зеленую коробочку. Да, нет. Все. Меня никто не найдет. Спасибо. То есть, я буду прям... Кстати, я теперь могу... Помнишь, как мы вчера в нычке оранжевой, ты там рисовала чего пеликов? Да. Так я теперь тоже их могу рисовать. Папа. Только, пожалуйста, не иди выпускать вот этих челиков. А кто сейчас бежит по полу? Я тебя вижу. Кто по полу сейчас бежит? Не ты? Нет. Значит, девочка такая. Ой, я не за тобой, кстати, наблюдаю. Можно меня, кстати, там посмотреть? Сейчас ко мне бежишь? Нет. Да, у нас тут сколько таких в нашем подъезде. 2 квартиры. Вон я. Еще там живем. Там долг больше 100 тысяч за квартплату. 2 таких квартиры. Никто их не занимает. Они как уехали в 14, до сих пор не приехали. А ну там челик кого-то нашел, нету? Ладно. Я пока что тут побегаю, а следующий. Смотри за мной, я тут в холодильнике телепорт нашла. О, Оп. класс. Ну, остановить только хозяин может. А продать пока никто ничего не изымает и не продает. Так они и висят. Угу. Это не проблема. Кстати, вы свидетельствуете. Нас уже приняли. А ты знаешь, что в Москве произошло? Со времени выдачи паспорта. Тебе это лучше не знать. Что произошло? В одном большом магазине там был театр какой-то, не помню. Какой-то театр там был. Потом пришли террористы, убили больше 100 человек. И Я думаю, если не выдадут мне то свидетельство, значит, тогда... А я и подожгли здание. Офигеть. Я тебе могу сказать, и ты можешь больше узнать, как называется. Называется Крокус Сити Холл. Я хочу что-то сделать, но не знаю что.
О, скоро время как раз истечет. Мы очень мало поймали. О, пиво, пиво. Хочешь, я поддамся? Зачем? Ну, чтобы больше было. На один всего лишь? Не надо. Ну, а что, ну давай. Я как раз устала на одном месте стоять. Ну, если хочешь, порискуй. Так и лучше. Все, я бегу. Ну, не надо делать. А ты сейчас где? Делать. Я в холодильнике. Ну, давай быстрее, у меня мало времени. Вот я. Давайте. Ура! Чему ты 3 радуешься? человека поймали. Меня откинуло в самый конец. Одна подружка еще там пришла, вторая не приходит. И все, мы нашли. Пожалуйста, давайте зомби. Да, инфекция. Нет. Стандарт. Ну, нормально. Ты пополнила, бабушка, на 300 рублей. Хоть бы не я. Хоть бы не я. Пожалуйста, уютная кабина. Кабина, пожалуйста, кабина. Нет, не кабина. Ну, все равно нормально. Да, микроволновкой. Угу. Хоть бы не я, хоть бы. 7%. У меня 4%. Я повезло. Ух. И следующая была. В районе 400 рублей, 360, это было 260. Бежим. Потом стало Идем за микроволновку. Да, микроволновка. На пушку. На пушку. Хорошо. Так будет быстрее. А, супер же. Домофон за И 60. за микроволновку? За микроволновку. Хорошо. Я уже без телефона. Здесь я успел. Я успела. Я тоже. Теперь идем. Что здесь будем? Да? Угу. Можем еще вот так. Гидак дига о апенвер локонко веду. Ладно. Гидак дига о апенвер локонко веду комком ангаво. Так. Смотри, что я умею. Давай. Гидак дига о апенвер локонко веду комком. Откуда? Да смотри, чтобы не высыпало, мама. А теперь блюдо дали. Награда. Ну ладно. Мы спали. Раз ты хотела по-плохому, будет по-плохому. Это раз. Это два. Да блин. И еще Подожди, а искатель... Нет, далеко. Так, о. апенвер локонко веду комком. Давай, лови. О, поймал, молодец. Ква-ква-ква. Более 3 человека нашли. Шкири. Белый лимузин меня везет прямо по карду. Да, я это сделала. Глянь, что у меня есть. Что ты там говорила? Давай поспорим, реально. А я умею тоже это рисовать. Ага, хорошо. Раз так, Нет, не так. то тогда так. Дальше. Вот так вот. Хорошо. Вот так вот. Смотри. Смотрю. Саша! Ты куда? Нет! Я к тебе. Да не надо!
Ау. Не играю тут. Я упала. Саша, к нам идут. Тут искать. Нет, меня поймали. Сейчас, наверное, Вылезли локомотивы брянские. Вот этот Луганск тепловоз наш, вылезли все оборудование. Наши тепловозы. Белый лимузин меня везет прям по каду. Так ты ко мне придешь, Саш, в гости? Надо. Я как все приду, дальше говорю. Нет. Ну, ты будешь на гулять с Давидом. На 2 часа. Сколько? На 2 часа. Нет, а там же сказали, что автомата стреляют. 13. Так придешь или нет? Ну, когда что там у нас? Я же не могу разработать. Нет. Я тебя могу в следующей неделе начал. Ну и как они 100 человек положили? Сайгой, что ли? До следующей недели с ночевкой. Хорошо. А тебя поймали? Нет. Ты убежала? Да. А, ты моешься? Да. Воняю. Рядом искатель. Иди. Бегу. Давай, давай, план. План капкан, план капкан, план капкан, план капкан. Просто куда-то бегу. Он же ж уже на пенсии. Ты че не на Прячь. пенсии еще? Она близко. Да, беги. Не могу. Очень близко. Прям практически там, где ты, беги. Не оборачивайся только, пожалуйста. У нас были гонки. Молодец. Она прям завис тебя была. У нас были с ней гонки. Я прожила 148 сек. О! Ну, режима. Нет, только не это, только не это. Как? Там медленно будет. Не успеем справиться. Я как раз хотела в спальню. Еще и спальня. А я как раз в спальню хотела. Вот. 3. Сколько искателям? 3. Искателя? У меня 10%. Я еще, да? У меня 7. Папи, папи, пипо, папи, папи, пипо. Саша, я в... Подождите, ребята. Так, ребята, я в туалет сходила. За нами челики бегут. Я пришла. Понятно. А ты где? Закончилось. Начали. Там курица можно выключиться. А когда? Идем там, где хомячок. Где уже это? Сзади Володя не Телепортажку? говорили до конца. Нет, не в телепортажку, за мной.
Сюда. Вниз. В трубу. Лянь, подожди, стой на месте. Стой на месте. Смотри, что это за бомба. Искатель! Даша, Угу. не ябедничай. Я не ябедничаю. Потом покажу. Так, мама сказала выключить. Что там выключить? Супер скользко. И невозможно поворачиваться. Пойдите за мной. Саша, я в телепорт и в пушку, которая ведет в ванну. Я спряталась. Ну иди угощай лакомством своим. Так, вы вытерли? Ну нет, не вытерла. Что ты, Завтра дашь. что ты строчишь? Ничего не стоит. Пойдем, угощай. Ну ты доставай ее. Саш, я в Даша, туалет. как зрение? Всё Нормально. Видишь еще? Угу. Это хорошо. А машинка уже достирала, что ли, да? Саша, знаешь, в какой я туалет? Я в туалет, который здесь. Если хочешь, иди со мной в туалет. Нет. Окей. Да блин. Я бегу к тебе. Мгм. Подожди. Да блин, меня убили. Ты номер 9. Бомбардировка ничего не даст. Они уже Украину защищают. Ваш дурачурки раздолбают всех. Не боится защищать. Саш, попробуй меня найти. А, поздно. Угу. Кто не вышел? Они всех убили. Ура! Инфекция. Выбор карты. Почти уютная кабина была. Я не знаю, Мечка. А я, наверное, знаю. Ты? Нет. Блин. Как непривычно без скользкого льда. Сюда. Слава богу. Я вот прыгаю.
работа. А ты дом. В туалет. Туалет? Угу. Идем в туалет. В телепорт. Там в туалет? Да. Теперь смотри. Стой. А теперь смотри, что это за штука. Ой. Ну вниз смотри. Лина. Вон там. Давайте я покажу вот здесь вот. Вот. Я еще, кстати, вот это могу нарисовать. Это вот я могу. Ты уже показывала. Глянь, что это за штука. Прикольно? Да. Дальше зомби. Глянь, какая ты богатая. Глянь. Ой, Я наблюдаю за зомби. зомби, зомби, зомби. Нет, надо бежать. Нет. Ну ладно. Просто идем куда угодно. Я телепортнулась. А я сюда. Бай-бай. В смысле? Я поймала одну. Молодец. А я никого еще не снимала. Надо ловить. А, блин. Так, вот здесь вот девочка. Тут девочка спряталась. Все, я ее заразила. Давай. Оп, ребята, смотрите, тут еще одна нычечка. Саша, я обожаю теперь самолет, потому что я только сейчас нашла еще одну нычку. Да? Да, Она прикольная. очень. Может, это выпрыгну? Я нашла. Ой, нычки нет. Я тоже нашла одну нычку. О, нет, там девочка и мальчик. О, девочка и мальчик. Да. А кто-то еще вообще тут вышел? Куда? Куда делась? Саша? Алло. Алло, куда ты делась? Ну, как всегда. Само сбросилась. Да. Ну давай тогда строй, чтобы выжить. Давай в другую видео. Строй, чтобы выжить. Построю, чтобы выжить. Угу. Кому? Ко мне, тебе. Через меня. Ок. Чтобы выжить. Не, я предлагаю в няню. Я у себя дома. Можно взять? А я у няни. Нет.
Я в няне. Ты ко мне? Да я у няни. Ну, игры няни. Понятно. Как мне нравится мое лицо, просто не могу. А кто сейчас там на улице? На какой улице? Ну, у нас. В игре. На какой улице? Не поняла. Ну, кто там у нас? А, никого ж нет. Я тебе дом достраиваю. Саш, ты зайдешь через меня? Так я через тебя зашла. В какую игру? Короче, чтобы выжить. Я в няню зашла. Мам, я твоими колючками поцарапалась. Есть. Тебе нравится мое лицо? Да. Опять? Нет, только не это. Помнишь эту карту вчерашнюю? Космическая станция. Блин, что происходит? Нам нужна ключ. Нам нужна дверь от батареи. Сейчас, секунду. Я увидел. Реально? Я. А я одна? Саш, я одна? Кто? Я одна? Его. Что, Гоп? Извини, я не слышу, у меня почему-то это стиральная машинка стирает. Да блин.
осталось 5%. М. М. Дом. Саш, ты куда делась? Я вышла. А чё? У меня такая проблемка. Смотри, я сейчас играю, сижу, и когда у меня, то есть, прикасаются руки к телефону, он, то есть, экран чернеет. И из-за этого я не могу поиграть. М. Давай тогда через тебя. Давай в адопт. Давай. Я захожу. Ну ладно, тогда будет новое видео.